Высоко. Второго ниже, конечно, а это сюда высоко. Сколько домов можно. Собаку такую. Снимаю, добавлю, будет долго. О, на минуту. Сетка все равно на веревке. Здрасте. Взрыв, давай. Ты же сказал взрыв. Низом пошла, видать. Ты ему снял? Не, ну не сильный гром. Я думал, сильнее она может быть. Нет. Сейчас идем туда к столу. Да, так и пыли немного. Все, нету. Ну, наберете потом, если что-то. Да. Хорошо. А вы до скольки здесь? До 4:30 где-то. Полпятого. Ну хорошо. Тут потому что, как оказалось, долбить глубоковато. А вы завтра будете? Мы в субботу, наверное, будем. А, нет, так я думал, если что, так бы забрали ключи. Завтра мне в Минск надо. А в субботу сможем мы попасть сюда? Будет тут ключ? Не будет? Вот Дима снял на видео, он типа там Ключ ты с собой забираешь? Ну. А Нет, он у меня здесь, ну, в шмотках. Ну. шмотки, да? А другого нету, да, ключа? Есть на проходной На ключ. проходной есть. На которой? На главный корпус? Мы давай иногда я потом приду, договоримся, я его оставлю.